Потому что мы на него ступаем, и он на самом деле может скрипеть. Потому что там маленькие такие кристаллики, и когда наступаешь, они ломаются и хрустят. Если в сапожках пойти, то будет скрипеть. А если не в сапожках, а в кроссовках, не будет скрипеть. Когда ты катаешься на коньках, он скрипит. Потому что он мягкий, и его ботинки придавливают. Что машина по нему ездит шинами. Потому что снежинки ломаются, происходит такой звук.